друзья и подписчики, вы на канале Лесной Стандарт и это очередной выпуск «Красоты нашего района». Поехали! В общем, сегодня мы собрались рядом с Колесной. У нас здесь неподалеку Колесная дорога. Ну, почему она называется Колесная, местные жители ее так назвали? Потому что она огибает как, обод, как от колеса, колесо. Вот она называется Колесная. Но мы чуть-чуть поближе сюда находимся, поближе сместились, потому что нам надо начать просеку сделать вот эту. Она тоже где-то километр идет. В общем, ну здесь она видно, что чистенькая, но все равно мы взяли кусторез, взяли саму пилу, что может где попадется сам ветровал, и мы, в общем, уберем этот ветровал, в общем, и берем это сам вот эти вот круги, что все делаем идеально, чтобы было само все чисто. Вот. В общем, посмотрим по времени, может там нам надо будет еще одну линию делать, когда этот квартал вот, мы пройдем и полностью до конца, если все хорошо сегодня, то если по времени посмотрим, может еще одну линию сделаем, потому что этот квартал у нас чистые должны быть, не сильно заросшие, но если, конечно, ветровал нас не подведет. Вот. Ну, а так вот, поедем сейчас, это все вы увидите в дальнейшем видео, ну и переключайтесь. Ну, в общем, вот, ребята, остановился специально, чтобы вам показать такую красоту. Вот там на заднем фоне видите елочка, сосеночка повыше, а здесь такая вот пониже вырастает. Специально остановился вам здесь это заснять. Вот, смотрите, красота, не согласитесь, ребята. Вот. Такая зелененькая полянка сосенок. Ну, нам туда дальше надо идти. Ну, что ты, Вань, устал по болоту идти? Сейчас до делянки дойдем, там курнем. Ну вот оттуда вот мы начали от асфальта, прошли где-то около 200 метров, ну да, 200 с чем-то, наверное, прошли, я думаю. Вот. Идем мы, путь держим в ту сторону, в общем. Ну здесь вот остановился специально вот вам заснять вот такую вот красивую зелененькую сосеночку, так, полянки, бля. Как видите. Ну, кури, Ванек, покурим. В общем, вот так вот выглядит делянка, уже спаханная, подготовленная почвой для посадок. Здесь будет сажаться сосенка нынче. Вот в этом году мы будем ее сажать, вот эту вот всю площадь, как видите. Выращивать новый лес на этом месте будем. В общем, вот. Ну, здесь посадится сама сосенка, потому что кругом вот сосна, и здесь должна вырасти сосна у нас. Поэтому вот будем сажать сосенку, здесь напахано очень прилично, и по всей площади нам надо будет ее подсадить. Это будет нынче, в этом году эта делянка сажаться. Вот. Вот так вот она сама выглядит подготовленной почвой уже делянка. Вот они борозды, правда, подутонувшись уже, видишь, воды много, вот она борозда. Ладно, Ванек, чабарни. И здесь... Вот, ребятки, здесь немножко так подраспеет сейчас все эти дрова. Сейчас немножко здесь порядок наведем. Надо будет сейчас еще вот эту будет перепилить немножко. Тоже прибрать. Ну, в общем, вот так вот, ребята, выглядит вблизи борозды. Самой вблизи, вот вам снимаю. Вот на этих буграх будут сажаться сосеночки. Махленькие такие, махленькие, как с Гулькин.
Да, Ванюк. Ну да, либо побольше. Вот на эти вот борозды, вот их здесь вторая, там третья, такие же борозды от стенки до стенки напахано. В общем, вот. И вот на них будет вот сажаться сами вот здесь вот, именно вот на этих буграх сосенки. В этом году будет сажаться все. Ну ладно, продолжаем работу. Сегодня погодка такая -2, -1. Да, -2 было, да, морозу-то? В общем, -2 было сегодня. Так вот лед все равно не держит. Ну, ладно, хоть так-то. А то вообще, блин, вот теплее. Ну, сегодня ветерок еще такой большой. Ну вот, в общем, ребята, покидаем мы вот эту вот локацию, делянку, которая примыкала к кварталке. Вот туда вот мы идем. Вон там асфальт, наверное, метров 400 отсюда. Вон там кое-как на камеру его видно, точка посередине. Вот. В общем, уходим мы. Здесь делянка кончается. Вот он, столбик стоит. Какой у нас там квартал-то? 163-й. Да, вот он. 163, 17 выдел. В общем, все, здесь мы вот прошли, почистили, вот так вот кварталка выглядит у нас чистенькая такая, хорошая. В общем, вот, покидаем эту локацию и уходим туда дальше по кварталке, в другую локацию. Вот, в общем, как-то так. Ну вот, в общем, наша с Ванькой пристань. Когда мы здесь костер жгли, у меня есть видео красот нашего района. Вот, я его ставлю здесь вот в углу, вот посмотрите. Вот, короче, в этом видео вот здесь вот мы с Ванькой в дождь. В общем, я сосиски жарил. Костер мы с ним здесь жгли в дождь, ждали машину. Ну, тогда просто-напросто у нас сам шофер задерживался что-то. Ну, он сказал, говорит, там полчасика покурите, я приеду. Где-то он был, короче, заслан куда-то, в общем, вот. У нас как раз ту делянку, которую мы сейчас мимо переходили с вами, как раз мимо ее, где я вам снимал в этом вот видео. Как раз у нас тракторист ее пахал, мы были здесь вот с Ванькой, в общем, жгли костер в дождь. Ну, короче, сушились. Немножко только вот просушились и все, блин. Потом вот мы уже просушились немножко и пошли уже к дому. Ладно, продолжаем путь. Ванька там уже все где-то исчез. Я его уже своим человеческим глазом не вижу. Он, наверное, дошел там до Дорожина. Я вам тоже засниму ее. В общем, ну, короче, он ушел. Ладно, ну, пусть идет там, а Вайсок меня подождет. Сейчас я так вот продолжаю протесывать на этой стороне обозначать саму кварталку. Не переключайтесь, кому интересно. Ну вот, в общем, ребята, метров, наверное, 700 мы уже прошли. Я до сих пор вижу дорогу, откуда мы начинали. Вон она, вот там вот дорога эта. В общем, вот про эту дорогу я тоже вам говорил. Вот она пошла. Но вернемся, скорее всего, мы по ней обратно. Чуть-чуть пусть подальше будет, чем здесь опять по кварталке идти. Здесь такой мох, а там около делянки, около самой вообще, как вам сказать, мочило такую, ну, не знаю, что-то. А может и здесь пройдем. Посмотрим, как обратно пути мы. Вот, Ванька там, я не знаю, как он туда пробирается, блин. Вон там, я не знаю, камера увидит, не увидит. Вот кварталка туда продолжается, там Ванька, я не знаю, что он там пролазит, как я. Понятия не имею. Ладненько, сейчас я до него дойду. Там узнаю, что как. В общем, забыл сказать, что сегодня такой ветрюга большой, ребята. Вообще капец. Смотрите, я не знаю. Вот такой вот бывает, поднимется ветер, вообще капец нафиг. Со слоем такой. Ну, снежку вот. Блин. В общем, ребята, я не трус, но боюсь. Я в это болото не полезу, как Ванька. Нахрен он полез туда. Он, наверное, весь перекупался, блядь. Ёпта, зачем ты, Ванёк, туда полез-то? Ну,
сейчас и кустарец там может утопить. Зачем ты полез, Ваня, туда? Господи, да. Ты, блин, схватил бы здесь лед, схватил, прошли бы и так бы. Не видно ни хера. Не, ребята, я не трус, не боюсь. Я здесь не пойду. Я манал. Я сейчас так пойду. Или как вперед туда. А как я манал, на весь перепал, там костер. О! Пришел на это место, здесь у меня тоже съемки, в общем, ну, были, если я найду на своем канале, я кусочек фрагмента ставлю вам, вот сюда вот. В общем, капец вообще. Ванек! Зря ты пошел, блядь! Ладно, не будем ему говорить под руку, а то он бесится, когда ему говоришь под руку. Ну вот, в общем, ребята, Ванька образумился и вышел с этого болота, не пошел дальше. Слава богу, что не утонул. Разожгли костер. Сейчас Ванька просохнет, он весь вымок, весь перекупался по яйца, наверное, да? Ну ладно. Короче, туда нехуй нам лезть, там вообще болото конкретно, там она по пояс будет. Вот, ладно, сейчас просушимся, решим, что дальше делать. Ну, вот так вот погодка устанавливается, как на мороз, обещаю. Вот так как-то. Капец. Ладно, сейчас давай пообедаем. Блядь. В общем, ребята, блядь, надо заглушить, наверное, кореи. Ладно, пусть курнет. В общем, смотрите, ребята, Ванька навешал свои потники. Дядька Егор сейчас собрался жарить сосиски. Блядь, неужели провоняет мастер сосиски потниками? Новый вкус будет. Вообще капец. Ладно. Новый вкус, да, я уже ягоды с луком открыл, бля. Ладно, Ванька, правильно, сушись. Надо сушиться, сейчас разгорится эта херня. Пока идешь здесь, пока помнишь, пока нормально. Да ну, я сразу сказал, здесь делать нехуй нам туда идти, пока морозы не ёбнут, чтоб по льду. Вот. Я говорю, вот что ты вот толку, вот ты зря просто только прошел и все. Она не видно кварталку. Здесь надо вон это убирать пилой, блядь, расширять нахуй. Там. Короче, это все нам будет делать, когда ёбнет мороз. А так ни хера, в общем. Ладно, сейчас разгорится. Ветер сегодня, ребята, такой. Ну, вроде бы погодка на морозик расставится такая. Ладно, этот видосик, надо сказать, завтра выйдет. Солнышко у нас вот там вот. В общем, ладно, сейчас будем обедать. Как-то так. Небольшой перекус. Так, сейчас у меня, наверное, губы. Горит, потники сушатся. Давай, лопай, Ванек, чай горячий в первую очередь пей. Простых. Раз перекупался весь бедный. О! Это потом, когда высохнет все. Ой, замерзнет все. Старая значит только с той стороны порождать. Здесь мелочь. Жарим, ребята, сосиски на природе. Не снимай! Надо было на сосиску полить, ёпта. Давай, давай сейчас пойдем. Сапога, да, на сосиску. Еще и на сосу нахуй.
предлагал, что это сосиски полить. Ах, я подрумянился. Блядь, и пустить нельзя, у меня палка хуйня. Смотри, что потники не сгорели, Ванек, поглядывай. Что и не я виноват буду, блядь, я это предлагал. Смотри, что не буду, он там горит уже. Нет, убирай там, вот это убирай. А то сейчас они быстро нас вкусненькие. Выпрямляй их просто без нее. Потники у тебя повыше нормально, на алке вот здесь. Так, вот так вот она уже у нас. Да? Сосисками-то хоть пахнет. Да вроде луком каким-то воняет. Давай сейчас. Они, правда, копченые, зараза. Копченые разве можно жарить? Ну, можно. Антипотники махают. Ваня! Нахрен ты туда попёрся, блядь? А, бывает ошибка. О, блин, ну что ж такое, быстро поглядывай. Ёп, просто ты еще и на меня. Да хватит мне жару вот так вот сосиски жарить эти. Так, такая вот копченая была, как жарит. Смотрите, на потнике будет там подует. Сейчас бесиком придет домой. Расстарается и дальше. Что ты без дядьки Егора делал бы? Ах, понял. А он танцевал бы на ламбаду. Да. Ну вот. Все прекрасно. Вообще аж тает. Ребята, аж тает, блин, во рту сосиски. Еще бы сверху кетчупа, блин. Надо будет кетчупа какой взять. Сверху лучок. Перчику бы. Лучок. А, ну. У меня же есть лучок зеленый. Вот. Так, пообедаем. Покурим. Да. А теперь это съебал. А тебе тушиться надо. А не мне. Так, ребята, продолжаем тушиться. Ванька накалывает дровишек. Те уже прогорели. Ты сними ты его. Ну, в общем, вот, ребята, пообедали с Ванькой. Согрелись, Ванька. А? Что, я тут хотел послать. Да, хотел поставить его, в общем. Ладно, Ванька продолжает сушиться, усушиваться. В общем, хотели мы сегодня еще вторую пройти, саму кварталку, но, как видите, не получается у нас. И время идет, и сушиться вот надо. Мокрый же не пойдешь, правильно. Так уж вот. Ладно. Что так там следующим днем вторую последнюю кварталку она вот там вот он будет. Да, наверное, в четверг поедем. Вот так, вот там вот она будет. За этим леском. Нам надо будет просто обойти вот так вот это болотино, где вот Ванька купался. Вот. И там мы просто как бы обойдем его и придем на наш угол. И от него уже погоним на эту кварталку и выйдем уже на самом поляне любви, где я вам до этого снимал. В общем, так вот получается. Ну ладно, сейчас пока сушимся. Сегодня ветер, блин, вообще херить можно. Как сдувает. Аж слышно. Ветруган такой, тучи гоняет. Не дай бог, что снег в ночь. Да? Он как разгорелся уже костерок наш. Как-то так, в общем. Ладно, сушимся. Ну вот, в общем, ребята, на сегодняшний день наш закончен.
Сами видели, как мы его сегодня провели на рабочий день с Ванькой. Ванька вылез в болото, как партизан. В общем, вот. Разожгли костер, Ванька просушился, все нормально. В общем, ну, не получилось нам вторую кварталку, вторую линию сделать. Мы хотели сегодня 2 линии сделать. Это первая, вот эту, которую мы прошли. Сегодня мы прошли, она больше километра. И вторая линия уже пойдет как бы на угол пересечения, как бы будет. Вот. Ну, не получилось нам на нее попасть, потому что пока костер жгли, пока сушились, время уже рабочее наше подошло к концу. Ну, думаем, ладно, оставим мы эту линию там на четверг, может, в четверг пойдем. Вот. Ну, а сейчас что ж, сейчас мы звоним шоферу, шофер должен приехать за нами, нас забрать. В общем, с Ванькой здесь, думаем, гадаем, либо кварталки выходить нам, или по этой дороге. Все равно получается по кварталке идти немножко туповато будет, я имею в виду там почки, небольшой Мочилово, ну, Мочажно там, но зато ближе, вот. А по дороге, как по асфальту, можно сказать, пойдем, ну, чуть-чуть подальше, где-то на полкилометра. Вот не знаю, вот гадаем, наверное, скорее всего, мы пойдем по кварталке. Ну, вот так вот у меня на сегодня все, ребята. Мне больше сегодня вам нечего заснять и показать, в общем. Подписывайтесь на Типично Федоркова, подписывайтесь на мой канал Лесной Стандарт. Ставьте пальцы вверх, конечно, не забудьте, если вам понравилось это видео. И не забудьте про колокольчик с правой стороны внизу нажать, чтобы не пропустить наши следующие видосы. Всем до новых встреч. Покеда.